Привет, друзья! В общем, сделал я такую вот покупку, ну, по глупости, можно сказать. Вот такой вот видеорегистратор приобрел. Думал, поставлю к себе электромопед, который у меня с кабинкой. Думаю, будет более-менее нормально должен писать, потому что вот тут 1280 на 720p HD. Блин, и ценник там 1000 рублей, ну что это, вроде не деньги. Лишь бы записывал, да? Но как он пишет, это вообще ужас. Ужас просто. В общем, я их выкинул, эти деньги, получается. Если хотите посмотреть, как он пишет, в ютубе есть ролики там о них. И там, ну, качество вообще ужасное. Просто ужасное. Их еще и даже рекламируют. Вот. Ну, скорее всего, то, что здесь написано на упаковке самой, оно не относится к внутренности, которая установлена в самом видеорегистраторе. Так как здесь вот и размер видео не соответствует, и даже вот линзочка, которая здесь вот, если посмотреть на саму картинку, которая нарисована на коробке, и посмотреть на видеорегистратор, вот видно, видите, здесь что-то такое плоское и маленькое. Здесь же видно, что выпуклая линза. Вот. Возможно, с таким объективом он и выдает какие-то более-менее характеристики. Ну, в общем, у меня остался от экшн камеры вот этот объективчик. Я его там полировал. Ну, дополировался, что вот этот слой, который там нанесен, поляризационный, я его снял. Но все равно качество должно быть, если его поставить вместо вот того, который здесь стоит, стать лучше. Просто чисто ради эксперимента хочу поменять. Я не знаю, как там устроено все внутри, я разберу, посмотрю. В общем, смотрим дальше. Вот разобрал. Никуда я эту линзочку свою здесь не поставлю. Вот. Тут видите, какая штука. Пластмассовая квадратик. Вставочка такая. И вот под что он нужен. Под вот эту вот камерку. Это веб-камера обычная. О каком может быть идти речь качестве видео от этого регистратора? Конечно же, с него ничего не получить. И возможно, если поменять эту камеру на нормальную, которая с линзочкой, то будет качество, ну, скажем так, приемлемое. Здесь вот эти светодиоды, они чисто как подсветка работают. И подсветки здесь нету. Вот так вот выглядит плата. Аккумулятор здесь вообще маленький. Ну, то есть его включаешь буквально минут, говорю, если бы минут, а то секунды 2-3, там 4, может, он включенный, и все, и вырубается, не держит. Вот микрофончик. Не знаю, тоже не очень этот микрофон. Так, это вот сам динамик, но почему-то он был приклеен не этой стороной, а вот где как раз звук выходит, где вот отверстие, он был прилеплен. Вот такой вот штуки. В общем, ничего не получится. Так что, друзья, будете брать что-то подобное, регистратор там или что-то, обращайте внимание, если вот здесь вот плоская часть и вот такая вот маленькая. Должно быть не вот эта вот штука плоская, а вот должна быть линза, соответственно, выпуклость. На этом все. Всем пока.